Всем Всем доброе утро. Жду Ромку, он сейчас должен подъехать. И отвезем посылку. Я заказывала себе нижнее белье, всякое разное, верх и низ. И что не подошло, запаковала и сейчас поедем отвезем. Сдала я свою посылку и заезжали еще в магазин. Что-то меня с дуру, не знаю, на сладкое, вообще на все то, что нездоровое. В общем, сейчас покажу. В общем, такой типа немецкого творога что-то. Хочу сделать сырники. Вот мне кажется, я уже делала сырники с этого немецкого творога, и у меня не получились. Если кто-то знает правильный рецепт, напишите, я обязательно сделаю по вашему рецепту сырники. Но мне кажется, я уже делала, и как-то, по-моему, не получились. В общем, 3 штуки взяла. Сметану взяла. Вот это, вот хотела русский творог взять, но только сметана была, творога не было. Поэтому взяла вот сметану. Пудинг взяла ванильный. 3 штуки. Нет, 2 штуки. Потом пудинг шоколадный. Тоже 2. Так, это вот еще творог. Потом такая пицца маленькая с солями. Вот такие вот тортики взяла. Кейзебрецель 2 штуки. Нац взяла. Это вот прям такая ностальгия. Когда вот в России только они появились, всегда покупали их часто. Так, изюм в шоколаде. Чипсы. Так, что у нас здесь? Здесь у нас рыбные палочки. Вот такой вот тортик. Ну, это как баум-кухен, я не знаю по-русски. Вот такие тортики. Еще кейзебрецель. Еще баум-кухен. Вот такие штучки. Мини взяла. Еще нац. Рыбные палочки. Вот такие тортики. Что-то я не знаю, девчонки. Паула Ку йогурт. Еще изюм в шоколаде. Вот такие тортики взяла. Ну и как же без нашего любимого йогурта. Это здесь абрикос. Да? Абрикос и маракуйя. Банан и вишня. Ой, скажите, крыжовник и киви. И ананас. В общем, нет, это не отсюда. В общем, за нее я заплатила 62 евро. В общем, за вот это и вот все нехорошие вещи. Ну вот хочется. Так что вот такая вот была закупка. Я, в общем, вспомнила, что моя знакомая давала мне рецепт сырников из немецкого творога. Я вспомнила, я ей написала, говорю, ты мне давала или не ты? Она говорит, я. Я говорю, давай рассказывай как. В общем, если в нормальные сырники с нормального творог, творог у нас большую часть играет, а уже так остальные там всякие мука, там яйцо по чуть-чуть. А с немецким творогом надо наоборот, всего много, а творога вот этого, не так много, как вот обычно, потому что он жидковатый. Поэтому здесь у меня вот мука, манка, 1 яйцо и 400 грамм немецкого творога. Соль, сахар. Буду пробовать. Если что, то придется, я думаю, еще добавлять муки. Манки, наверное, навряд ли, но муки, я думаю, добавлять. Но вы мне все равно напишите свой рецепт, может быть, у вас он другой. Поэтому напишите. А я вот сейчас буду этот пробовать. Почти готово. И она еще сказала, что она так делает именно вот с этим творогом и всегда с крышкой. Я тоже так сделала. И выглядит уже очень красиво. У меня получилось как раз на 2 захода. Думаю, будет очень вкусненько. Все. Сырники готовы. Вкусные, красивые. Так что спасибо, Юля, за рецепт.
А вы все равно, девчонки, как я и говорила, напишите мне свой. Я еще и другой попробую. Всем привет! Я уже отработала. Сегодня, сейчас сколько, 7 утра, а мы уже закончили работать. Кто-то спрашивал, где я работаю. Я работаю в магазине, выставляю товары на полочку, то есть подготавливаю к открытию магазина, чтобы были все полочки забиты продуктами, смотрим на дату. Если там приближается, что дата заканчивается, мы это делаем наперед, новый товар назад. В общем, расставляем товар на полочке. Сегодня получили такую сметану, называется туфи. У нас ее вообще нет в ассортименте, не знаю, почему мы ее получили. И разрешили взять домой по одной баночке. Поэтому я взяла себе по одной баночке. Здесь шеф расписался. Все. Но все равно, когда мы выходили из магазина, он же еще закрытый магазин, мы выходили, ну, с черного хода, да, будем говорить так. Нас спросили, что это у вас, почему, с кем вы это обговорили, что можете взять домой. Я говорю, вот шефовская подпись, поэтому можно брать. Я говорю, иди тоже возьми. Так, сейчас завтракаю. Да, позавтракаю. И сегодня же у меня термин насчет ресничек. Буду делать вимперлифтинг. Кто не знает, завивка ресничек. Вот так будем говорить. Я вообще сегодня на работу проспала. Я обычно встаю 3:30, а это я встала в 4:10. Я как сумасшедшая. Я даже не успела кофе попить, ничего. Поэтому вот себе сейчас сделала кофе. Потому что без кофе не могу. Я на работе сегодня была никакая. Для меня это такой, ну, как наркотик. Ну, в принципе, он и есть какой-то, да, зависимость от него. Я должна каждое утро выпить кофе. Сегодня не получилось. Почему? Во-первых, был очень сильный ветер и очень сильный дождь. Вот очень сильный дождь. Потом в час ночи, не поверите, кто-то начал вот пилой, вот этой вот, как это, пила, да, ну, которую вот деревья спиливают, начали пилить дерево в час ночи. И это, знаете, так было коротко. 3 минуты, потом пауза. 3 минуты, потом пауза. Я соскочила. Я начала думать, у нас же бревна, дерево тоже спиливали, бревна лежат. Я подумала, вдруг это у нас. Я дома и Марсель дома, Ромка на работе. Роллады закрыты везде, так в щелку смотришь, никого нет в огороде. И вот что-то вот это вот у меня мысли какие-то такие непонятные, ты спать не можешь. Тут Марсель мне пишет, мам, ты слышишь это? Ну, то, что спиливают. Я говорю, слышу. И, в общем, как-то я не спала из-за этого. И, в общем, где кто спиливал, я не знаю. Вот в час ночи такое вообще как-то странно. Что сегодня вообще ночью, в час ночи происходило и у кого, я не знаю, без понятия. Ничего, нигде вот на работу ехала, там где-то на дороге, что кто-то спиливал, ничего не видно такого, ни остатков, ничего. Я ничего не заметила, не знаю, что было. Поэтому сейчас пью кофе и маленько хоть проснусь. Поставила уже стираться. И еще я забыла убрать эти, у меня же подушки всякие лежат на стульях. Забыла подушки. Но я сейчас кофе попью и на спинку этих вот стульев их развешу, чтобы хотя бы вода стекла. Они все мокрые-мокрые, эти подушки. У меня и на лежанке подушка, и на стульях подушки. И все мокрые теперь. Я поняла, почему пилили дерево. Был же ветер, 100% у нас вот где-то вот на нашей улице упало дерево. У нас же как наш дом последний. Потом идет дорога, ну, будем говорить так, скоростная, да, такая, небольшая. И деревья по бокам. И вот, наверное, видать, вот в этом промежутке где-то упало дерево. Кто-то это, может быть, проезжал, сообщил, и вот, видать, спиливали дерево. Вот, все, поняла. Это я что тут сижу с вами, рассуждаю. Утром, вернее, ночью до этого не додумалась. А вот сейчас с вами сидела, разговаривала, рассказывала. И поняла, что, скорее всего, из-за ветра, дождя упало дерево. Вот, все, разобрались. Дубак такой, просто ужас. Пришлось кофту одевать. На улице плюс 15. А на выходных передают
где-то я читала плюс 38. Не знаю, будет столько у нас или нет. Но, в общем, стояло, что на выходных будет просто очень-очень жарко, до 38. Это просто жесть. Вот представляете, если люди, которые вот реагируют на погоду, когда вот такой резкий перепад, то я вам скажу, это не хухры-мухры. Так что, в общем, все, еду на реснички. Буду надеяться на отличный результат. Ой, что-то у меня камера как-то кривовата. Ладно, все, буду отключаться. Поеду. А там я уже, если можно будет, она мне сделает видео, как вот я буду лежать с вот этими закрученными. Там вроде бы такие силиконовые штуки сюда делают на веки. Ну, если будет возможность, покажу. Видео для сравнения до и после. Не знаю, как сделать так, чтобы вам было видно. Результат. Сейчас она говорит, как будто как эффект мокрых ресничек. Завтра будет, как будто чуть-чуть распушились они. Потому что сейчас там какие-то витаминки на них жидкие нанесены, поэтому и мокрый такой эффект. Но я хочу сказать, если у меня действительно они будут держаться до 2 месяцев, то я, наверное, это буду делать, потому что мне эффект нравится. Хорошенькие такие, длинненькие. Но как я думала, что у меня ресницы длинные, она сказала, они не длинные у меня ресницы, средние. Но мне очень нравится. Я вечно пугаюсь нашего звонка вот в входной двери. Записывала же вам, реснички показывала, звонок как зазвенит. Притащили посылку, это серум, который я себе выписывала. Моя серум закончилась, и я себе сразу выписала. Она очень заканчивается быстро. Блин, теперь обращаю внимание на глазки. 24 часа нельзя мочить. Вот. В общем, серум очень быстро заканчивается, и я заказала сразу 2 штуки. Точно. А, я же еще всякие таблетки заказывала. Ну, как таблетки? Так, чуть-чуть. В общем, серум 2 штучки. Потом Вольтарен таблетки. Долармин экстра. Здесь у меня 50 таблетков. А Вольтарен таблетки здесь 20 штук. А это что такое? Вайтагейтс. Сахар виноградный. Вольтарен. Смотрите, это, видать, подарочек. А мы подарки любим. Красота какая. Приятно, правда, скажите? Очень приятно. Ой, а тут еще и косметика есть. Вот. В общем, вот так вот. Вот так вот. Все, девчонки, буду я на этом свое видео заканчивать. Всем большое спасибо. Я сейчас сфоткала глазки до и после и отправила своим девчонкам. У нас с девчонками, с которыми вместе работаем, группа своя есть на WhatsApp. Они такие: вау, какой классный эффект, я теперь тоже пойду. Вот одна девчонка, у меня коллега, хочет пойти тоже сделать такие реснички. Но она, конечно, не сразу пойдет, она говорит: походи сначала, я посмотрю, сколько продержится, а потом и я пойду. Но мне очень нравится. Так что всем советую, девчонки.